Здорово, парень. Что за лажа в последнее время? Чтобы вот эту плитку приклеить, нужна вот сюда плитка. Чтобы вот здесь вот вырезать кнопку из керамогранита. Чтобы их подогнать, вот эти, вот тут стык. Получается, сверху нужна плитка. И в итоге, получается, ты просто целый день занимаешься подпиловкой. Ну, ё-моё, блин. А вот если по отдельности их запилить, ну, это будет вообще никак, ни о чем. Пишите в комментариях, кого еще так же, блин. В каждой плитке отверстие. Епарес, это